Ребята, всем привет! Вы на канале Копай Железо, и сегодня в одного опять я решил прогуляться. Тема нашего видео следующая: как звучит Garrett AT Max. Очень много вопросов, просят, значит, мои зрители как бы озвучить, как он звучит, как, значит, какие цифири на дисплее. Поэтому сегодня я решил как бы так посвятить этому целый выпуск. Сейчас я забрался на, ну, не знаю, где-то полкилометра в лес, на Викимапе, значит, рядом с местом, где летом я нахожусь, есть лесной такой пруд. Вот. Решил его просто проверить, соответственно, что будет попадаться. Алюминиевые, дай бог, там, скажем так, пробочки, ну, типа а-ля Степана Разина и прочее, всякий шмурдяк. Может быть, здесь где-то была старая поселуха, и, возможно, ну, на что я надеюсь, собственно, возможно, будет здесь какие-то монеты, вот, может быть, какие-то потеряшки советские. В общем, все, что будет интересно, я обязательно вам покажу. И буду обязательно говорить, ну, выкопаю монету, либо что-то еще. Вот, и буду говорить, как это все звучит. Если вы со мной, значит, смотрите далее. Попалась такая пробочка, жигулевская, завод Степана Разина, с цифрой 20. Ну, 20 это число изготовления. Ну вот, и сейчас посмотрим, как же звучит на AT Max. Значит, программа здесь стоит Zero 8285. Ну вот так вот она звучит. Ладно, иду дальше. Попалась вот такая вот немецкая гильза. Тоже сейчас покажу вам, как она звучит. Ну вот сначала так, а потом так. Сначала плашмя 68-66. Так, 68-69. Так, если вот так вот поставить эту гильзу, то она звучит вот так. — 75 примерно, как-то так. Идем дальше. Вот так выглядит лесной этот пруд. Ничего тут особого такого нет. Одни эти самые гильзы. Ну вот одну гильзу нашел немецкую. Кучу пробок современности. Вот. Везде мусор. В общем, как так печально. Вот. Ну и еще охотники тут сидят. Утку, наверное, стерегут. Так что вот так. Пойду сейчас на поле. Также буду озвучивать вам сигналы. Вот. Вот нашел 3 копейки. Убитые. Просто убиенные. 62-й год. 3 копейки. Сейчас посмотрим, как она звучит. Ну вот. Так, положим. Ну вот 58-60. Вот опять же, как бы люди мне говорят, что не может звучать так монета. Так вот, вот эта советская монета так звучит. Garrett AT Max. Познакомьтесь. Так вот, воскресенье. Никого из дачников нет. Решил чуть-чуть поднаглеть. — 5 копеек. 1946 год. Великолепная монета. Очень глубоко. Очень. Ну, сейчас послушаем, как она звучит.
72. Ладно, господа, идем дальше. Очень стрёмно, конечно. Ну, во-первых, пока эти не достроились. Вот напротив участок свободен. Будем ходить. Вот такая гильзочка. На дороге постоянно то кто-то ходит, то еще что-то. В общем, все по войне, да по войне. Сейчас метим, сколько она выдает. Я уже, честно говоря, 91. Вот такая гильза. Достаточно необычную штуку нашел. Я думал, уже гильза, но нет, какая-то такая, как, я даже не знаю, на что она похожа. Ладно, буду пить чай, вернее кофе сегодня я взял, и рассмотрим поближе, почищу, может что-то прояснится. Прям вот с дорогой копаю. Три копейки, 1955 год. Вот. А 46-й год, если будет редко, там она стоит 80 тысяч. Вот. Продолжим. Ну вот, ребятки, настал знаменательный момент, когда можно немножко попить кофейку. Сегодня ничего съестного такого, кроме конфет, по-моему, я не взял с собой. Вот, хотел рассказать не про витамины, а про сахар. Сахар, укороченную тубу такую делаю, под витамин. Ну, помещается там сколько сахара. Удобно брать с собой. Открыл, собственно. Вот там сахар. Кофе я ношу в таком пакетике, насыпаю. Это не этот кофе, насыпаю другой кофе, какой покупаю, собственно. Вот. Ну, сколько нужно. Ну, что там, ложка, зажигалка. В общем, для таких вот выездов самое то, потому что термос с собой переть не очень хочется. Вот. Эти 200, там, 300 грамм воды. Да, кстати, обязательно берите воду. Те 200-300 грамм закипают там буквально там за пару минут. Ну, время я не засекаю, в принципе, оно не надо. Вот. Как-то и наслаждайтесь природой. Нашел, кстати, сейчас потихонечку буду выкладывать. Но опять же, частично не посмотрел, вот какой сигнал. Ну, это 90 с копейками был, от 90 до 94 примерно. Конить на разделителе ремня. Вот такая вот часть. Это там, где, значит, 5 копеек и 3 копейки 46 и 55, по-моему, года соответственно. Вот. Ну ладно, сейчас немножко переведу дух, как говорится. Вот уже потихонечку закипает. Ну, я кипятить особо не буду, просто немножко подогрею, растворю кофе. Сахар добавлю, попью и, значит, пока пью, значит, горелка остынет титановая. Сложу это все и пойду пошуршу дальше. Вот такие вот результаты скромные на сегодня. Ну, сегодня, в принципе, такой коп выходного дня. Легонечко, в одного, поэтому находок немного. Открыл для себя кое-какое место интересное. Вот, ну давайте пробежимся коротенечко. 5 копеек 1946 года. Я так уже, когда пил кофе, посмотрел, что, в принципе, если вот эта звезда, скажем, кое-какие моменты еще будут соответствовать редкости, то она стоит в районе 80 тысяч рублей.
Но опять же, это бабка надвое, как бы, то, что я в интернете нашел, то я вам и говорю. 3 копейки. 1953 год. Ну, надо сказать, что сохранчик нормальный, как бы, ну, не совсем убитый. Вот эта убитая, она, блин, она была в болоте, как бы, но как-то сохранилась. Поздний совет, ну, в баночку с кокариками пойдет. Вот, гильза, как бы не стрельная, я не знаю, как она так оказалась. Вот это непонятная штука. Вот так она выглядит. И вот там пустотелая, не знаю чего. Ну и вот такая вот шляпсер какой-то. Вот так вот погулял сегодня. Все, я вышел к машине. Пинпоинтера просто закончилась батарейка. Вот, и хотел сказать, что если вот такой вот звук будет, когда вы будете включать пинпоинтер, просто нужно заменить батарейки, он не сломался. На этом у меня сегодня все. Всем пока. Пишите какие-то вопросы, комментируйте, ставьте оценки. А я поехал домой.